Вот тут обоязит все время задает вопрос о этапах, то того, то этого. По поводу парных упоров. Сразу этот момент на месте, так сказать, решаем. То же самое упражнение. Пока ничего менять не будем. То же самое упражнение. Если вы только начинаете осваивать парные упоры, для вас наиболее правильным способом будет тренировать длинное жесткое. Это и будет первым этапом. Вы формируете структуру в своем теле, максимально ее растягивая. То есть все, что есть у вас, растягивается, связывается, и вы довольно ощутимо давите на партнера. Партнер давит на вас. Если вы чувствуете, что вы проваливаетесь в каких-то местах, вы начинаете тут же эти места исправлять, еще больше их растягивая. Таким образом, как паутинка своеобразная, формируя сеть усилий, проходящих по телу. Вот эта сеть растянутая называется длинным жестким. Внутри тела растянутые дуги. Это не прямые линии, это дуги, но они растянуты как бы от точки к точке. Ощущение очень похоже на то, что мы делали, когда изучали черепашью гимнастику. Но уже не только в спине, но, соответственно, во всем теле. Как правило, этот уровень является фундаментом для освоения всей парной работы, не только парных упоров, всей парной работы, я подчеркиваю. Но в парных упорах без него вообще никуда. Вы просто не поймете, что такое структура. То есть все вот эти детали, вплоть до миллиметра выверенные углы в теле, которые должны быть не геометрически выверены, что вы там подошли циркулем, замерили транспортиром, а должны быть на уровне ощущений. Что в момент, когда структура сложилась, оп, все соединилось, знаете, как электрическая сеть. Ток пошел, действие пошло. Это первый уровень. Когда вы этому обучились, вы начинаете сознательно расслаблять большие мышцы, большие группы мышц. Мышцы, которые находятся, как правило, на поверхности тела. Спина, грудь, мышцы ног, бедер. Старайтесь их расслабить. Сначала у вас будет ощущение, что вы улетаете, да? Дави. А потом у вас появится со временем ощущение, что вот более глубокие мышцы начинают работать, что у вас появляется специфическая упругость по типу некой пружины, которую, как ни странно, сжимает партнер. Я даю просто ему руки с мягким усилием вперед, он начинает ее сжимать. Смотрите, что происходит. Дави, дави. Его отбрасывает, а я вообще сейчас ничего не сделал. То есть пружина отбрасывает его. Чем больше я расслабляюсь. Это этап круглого мягкого. Давай. Смотрите, я вообще сейчас ничего не делаю, я расслабился. Это сильно давить. Да ничего не надо. Так, хорошо, сосредоточься. Ну кто хочет подавить? Можно я, Владимир? А неопытному человеку можно подавить? Можно только в правильном векторе, потому что сейчас мы будем вектора исправлять, это долгая песня будет. Хорошо? Давить надо вперед. Будете давить вперед? Мы будем. Если мне повезет. Я понимаю. Вперед это на меня. Хорошо. А, стойка, это... Да, да, чуть через ширины плеч. В меня. Поясница. В меня. Так, хорошо, хорошо, я Да. начинаю. Первый уровень я показываю. Вот это первый уровень. Мгм. Я выпал практически. Ну да, вот. Это первый уровень. Второй уровень. Я начинаю расслабляться. Вы дайте, как умеете, скажем так. Я уже, вы меня завалили уже. Я еще ничего не делал. Я стою. Я начинаю расслабляться. Дайте. Заметьте, я сейчас ничего не делаю. Как Он ничего да- вы на меня давите? Не, я вообще сейчас сознательный. Секундочку, одну минуточку сейчас. Будем спорить, кто кого давит. Как вам показать, что я расслабился? Сейчас ляжет. Да я вижу, да. Ничего не понимаю. Да. Ладно. А вот ты еще там. Дим, ты хотел. Кто хотел? Дима мечтал. Давануть. Идем все время от первого танцуем, потому что эти вещи только в различии понимаешь. Так кажется непонятно, что происходит. Первый уровень, натянулись. Замечательно. Вот Дима отлично давит. Теперь начинаем расслабляться. Ну да, и ты что-то. Дима, Это соберись, второй. пожалуйста. Ну и третий, извините. Третьего еще не было. Третий уровень начинается тогда, когда я перестаю воспринимать партнера как своего соперника. Когда начинаю чувствовать, что он чувствует. Когда начинаю проникать в его намерение. Это происходит тогда, когда вы отказываетесь от собственного «я». Как ни странно. Делается так. Начинаю давить. Дави. Он давить не может. Он пытается давить, а у него как бы вот, смотрите, до этого он давил, да? Дави. Да, вот у меня такая же была штука, я просто не могу Дави, давить, дави. как бы.
Да он в каком-то не меняется. Этот уровень мы осваивать сейчас не будем по определению. Предыдущий надо сначала освоить. Все этапы идут последовательно. Сначала осваиваем длинное, жесткое, выстраиваем структуру, формируем связи в теле. Второй этап. Начинаем расслаблять мышцы. Расслабили мышцы, начинаем чувствовать, как приходящая сила вас сжимает. Появляется упругость. Появляется упругость, вы отдыхаете. Сразу, кстати, можно перейти ко второму этапу экстремально. Несколько часов первого этапа. Часа 3 примерно надо. Проверено. Работает. Реально мышцы убиваются. Ну, в смысле, усталость такая, что натягиваться уже нечем. Один раз мне учитель устроил кросс, мы километров 10 бежали, наверное. А после этого делали парные упоры. Сразу. Еще часа 3. У меня включился второй этап. Вот буквально это было через 3 месяца занятий буквально. Это закрепляется? Да, нервная система запоминает некий эталон. И потом к нему каждый раз все легче и легче прийти. Третий этап там сложнее. К третьему этапу можно прийти уже только через туи-шоу. Вот хоть это и относится к парным упорам, но вот пристраиваться к намерению партнера уже нужно в движении. Потом это движение, микродвижение, оно становится настолько компактным, что можно делать даже в парных упорах. Я вроде бы ничего не делаю, стою, а чувствую его намерение. Намерение тренируется через движение. Вот 3 основных этапа. Продолжаем? Да. Отличие все-таки между первым и вторым. Ведь и там есть эта пружина. В первом случае. В первом которая мы ее формируем, как бы навязывая партнеру. Я стал, и я его двигаю. Вот очередность такая, логика процесса. Я своей силой, выстроенной интегральной силой, двигаю партнера. Второй этап. Я стараюсь минимизировать собственное движение. Жду, когда партнер меня начнет давить. Если он вообще не давит, ну, скажем так, он тоже тренирует второй этап. Тогда мы давим друг на друга, постепенно увеличивая это давление, все равно кто-то первый отвалится. То есть кто-то отскочит. Как бы 2 мяча, представьте себе, да? Они начнут сжиматься, и один из них отпрыгнет первый. Все равно. Вот. Ну а если тем более партнер на первом этапе, что бывает довольно часто, особенно если вы берете человека, вот как Сергей пришел, да, ему интересно попробовать, он сразу сам начинает давить. Мне его просить не надо, он уже давит. Вот. Тогда все само Давить не по себе. получается. Да. Не у всех. Нет, у меня не получилось. Ну, у всех так оно и выходит, потому что если этот этап не освоен, конечно, начинаешь давить, а давить-то и не в чего. То есть осваивается именно методом простым, заметьте, да, описать его очень просто, отключить большие группы мышц. Надо 3 часа позаниматься. Все, стали по парам, продолжаем. 3 часа надо заниматься.